Что если бы защита автомобиля от коррозии была настолько проста, насколько это возможно? Компания Полихим Воронеж представляет видеоинструкцию по применению Аутоп-20 антикоррозионного грунта на основе эпоксидной смолы с высоким содержанием хлопьев цинка и алюминиевого пигмента. Он применяется при ремонтной покраске металлических деталей автомобилей, двигателей, выхлопных систем, локальных повреждений оцинкованных деталей и металла при сварке. Однокомпонентный цинк-алюминиевый антикоррозионный грунт в аэрозольной упаковке Аутоп-20 готов к применению в любой момент. Он формирует прочный защитный слой и надежно защищает ваш автомобиль от воздействия вредных факторов окружающей среды, благодаря идеальному балансу цинка и алюминия в составе. Сочетание сферических частиц цинка с пластинчатыми алюминиевыми не только улучшает внешний вид покрытия, но и создает более плотную пленку на поверхности, повышает катодную защиту и улучшает проводимость, что важно при проведении сварочных работ. Перед покраской необходимо тщательно очистить поверхность от загрязнений и ржавчины, обезжирить двумя типами обезжиривателей и просушить. Для достижения оптимальных антикоррозионных свойств и адгезии поверхность необходимо отшлифовать, затем обеспылить и вновь обезжирить. Поверхности, не подлежащие покраске, следует защитить с помощью пленки, маскировочной бумаги и малярного скотча. Антикоррозионный цинк-алюминиевый грунт Аутоп-20 наносят следующим образом. Тщательно встряхните аэрозольный баллон 2-3 минуты до появления отчетливого стука шариков, находящихся внутри. Перед покраской сделайте пробное распыление в сторону. Нанесите 2-3 слоя грунта с расстояния 15-20 см от поверхности, не отпуская распылитель над областью покраски с перехлестом 50% при проводке факела. Во время покраски больших площадей используйте пистолет-насадку и периодически встряхивайте баллон. Каждый последующий слой лучше наносить перпендикулярно предыдущему. Так покрытие будет более равномерным. После мотовения, спустя 10-15 минут, но не позднее 24 часов, можно наносить последующие слои однокомпонентных и двухкомпонентных защитно-декоративных эмалей, а также докрасить поверхность цинк-алюминиевым грунтом Аутоп-20 в случае необходимости без предварительного шлифования. Аутоп-20 можно использовать не только в качестве антикоррозионного или сварочного грунта, но и как самостоятельное покрытие. Через 24 часа после нанесения он выдерживает температуру до 300 градусов по Цельсию, что делает его идеальным выбором для покраски двигателей и выхлопных систем автомобилей. Если после нанесения прочищать распылитель, перевернув баллон вверх дном и нажав на него до появления струи чистого газа, оставшийся в аэрозольном баллоне грунт можно использовать неограниченное количество раз. Аутоп-20 – лучший аэрозольный цинк-алюминиевый грунт, потому что он равномерно наносится, хорошо растекается и быстро сохнет. Имеет отличную укрывистость и адгезию. Обладает превосходной антикоррозионной защитой. Имеет термостойкость покрытия до 300 градусов по Цельсию. Обеспечивает катодную защиту. Подходит для сварки. Все это позволяет утверждать, что антикоррозионный грунт Аутоп-20 в аэрозольной упаковке является надежным помощником для профессионалов. Система материалов Autop Professional разработана и выпускается компанией Полихим Воронеж.